Добрый день, вашему вниманию отопительная печь с небольшим стеклом, производитель Теплодар, модель называется Вертикаль. Компактная. Это все керамическая плитка. Сверху первое преимущество — чугунная варочная панель. Второе преимущество — это ее габариты. Реально очень компактная. Высота 880, ширина 375, глубина 425. Длина дров 440. Здесь вертикальная загрузка. Топка из нержавеющей стали. 2 миллиметра. Все здесь под углом будет прогорать, сваливаться. Пламя будет равномерно по топке распределяться за счет вот этой зольной хвостниковой решетки. Зольный ящик. Можно регулировать подачу воздуха им. Стекло термостойкое. Видим, очень по-умному сделано. По всей длине закреплено. Вот так вот. «120 кубов обогреет» данная модель. Ценник мы видим. 19,150. Еще одно ее преимущество — это то, что можно вывести. Вот видим, это отверстие под дымоход 115 диаметра, а это два отверстия можно вывести в смежные помещения, чтобы туда непосредственно шел теплый воздух. И не ждать, пока естественным путем все, конвекция воздуха по всему помещению, тепло разойдется. Обратите внимание, не у всех такие есть полезные опции. Но вот Теплодар отличился. Модель не новая, ей уже лет 5. Проверено, куча отзывов. Так что кого интересуют компактные, недорогие отопительные приборы с варочной панелью, с выходами теплоотводов, делайте выводы, приходите, чтобы посмотреть. Мы вам посоветуем, как грамотно вывести дымоход. Всем пока, хорошего дня.